Почти 50 тысяч тамбовчан остались накануне без электроэнергии. Без света оказались не только дома и квартиры, но и Тамбовская областная больница, три котельные и две водонапорные башни. На улицах нарушилось движение транспорта, не работали светофоры, на полпути остановились троллейбусы. В 12 часов 50 минут произошло отключение высоковольтной линии 110 киловольт пигмент левый. Обесточены были три подстанции – Тулиновская, пигмент и городская. Было обнаружено, что отключен трансформатор Т1, 63 тысячи киловольт ампер. Вот. Ну и обесточена была половина подстанции номер один 35 киловольт. На балансе городских сетей она находится. Ну и соответственно часть города Тамбова была погашена. Авария, которая произошла в 1251, это как бы она не принесла большого ущерба, потому что на подстанции пигмент у нас по 35 киловольт находится АВР, АВР отработал успешно. И вся нагрузка подстанции номер один городской была переведена на трансформатор номер два. В 4 часа дня на диспетчерский пункт поступил второй сигнал об отключении подстанции 100 киловольт пигмент правая. Причиной того, что город остался без света, стал несанкционированный демонтаж оборудования работниками завода пигмент, на который они не получали разрешения от центра управления сетями. На предварительном этапе было выяснено, что работники ООО пигмент приступили к демонтажу пятой, седьмой секции шин 6 киловольт у себя там значит, в своем хозяйстве. При этом были нарушены токовые цепи, дифференциальные защиты трансформатора. Расследуют все обстоятельства этого происшествия специально созданная комиссия. По предварительной версии произошло внешнее короткое замыкание. Защита на трансформаторах сработала неправильно и, как следствие, город был обесточен. Однако, говорят специалисты, горожане могут не волноваться, подобного они больше не допустят.